Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Ныне мы заканчиваем пост апостольский и славим тех, которые возглавляют собор святых апостолов. Те, которые избрали путь следования за Христом. Когда-то Господь сказал, что вы можете идти куда хотите, если вам не нравится. А Петр говорит: а куда нам идти? У тебя же глаголы вечной жизни. И вот этот путь за словом, которое возвестило им учение о вечной жизни, он был разный, для учеников Христовых. И для Петра этот путь закончился распятием, как для Господа. Но он посчитал себя быть недостойным распят, как Христос, и сказал: меня распинайте вниз головой, потому что я отрекся от Христа. Но вот сегодня у нас стихира такая была красивая, что в службе вечерней: трехкратным отречением, отвержением, трехкратным вопрошением «любишь ли меня?» Христос исправил трехкратное отвержение Петра. И вот это очень, и мы в Евангелии сегодня это слышали. Вот. Петр недоумевал, почему я ответил, а Бог всезнающий, всерцеведец, Он знает, что я люблю. Он паки и паки повторял это исповедание, потому что он трижды от этого исповедания отрекся. И вот это покрытие греха отвержения Бога должно было на каждое отвержение быть покрыто исповеданием. Это смысл нашего покаяния, чтобы не просто мы все, я уже люблю тебя и все, но вот трижды ты отошел и трижды ты исповедай это. То есть закрой то, что ты по малодушию своему, по гордыне своей, а ведь Петр говорил: куда хочешь, пойду за тобою, и на смерть пойду. Вот Господь так и становил этого ученика, камня веры. И нам в назидание это дает, чтобы мы с вами не кичились, что мы так готовы за Богом идти на смерть, хотя мы вроде бы это ощущаем, но мы слабенькие, потому что нет в нас настоящей еще веры, нет настоящей благодати, которую мы приобретаем через церковь, через таинство церковное, которое для нас установили апостолы, которые сейчас нас назидают. И более всего нас назидает, конечно, именно Павел, потому что фактически послание апостола Павла — это второе Евангелие. Потому что церковь, первая церковь Христова, она не имела Евангелия. То есть многие пришли в церковь, они не видя Христа. Многие пришли, видя Христа, слыша Его проповедь, это было уже устное Евангелие. А многие приходили именно от слов апостолов, именно от того Павла, который обошел столько всего и столько сделал посланий. Эти послания хранили люди, и руководствуясь ими для того, чтобы как нам жить, чтобы не потерять путь к вечной жизни, который обещал нам Боговоплощенный Сын Божий, Спаситель мира. И очень, конечно, достойно есть величатель всех из первых, из учеников Христовых, которые этим путем прошли. И как Павла Господь восхитил на третье небо, открыл ему те красоты
этой вечной жизни. И Павел делился с всеми христианами вот этим откровением. И это откровение нас укрепляет, что все-таки тот мир, которому Господь нас ждет, Он есть, и что нам войти в этот мир можно только следуя стопами святых апостолов. Храни всех Господь. Завтра у нас божественная литургия в 8 часов здесь, в этом храме. Праздником всех!